Да, у нас стартап-шоу, мы продолжаем, только теперь двигаемся в направлении фэшн. Действительно, мы сегодня узнаем про космопорты и про их основников. Зак Эфрон, красавчик, мечтал о карьере в гейм-индустрии. Вот так. И еще, как часто модели падают на подиуме, прямо зараз. про это узнаем. И будем общаться с нашим гостем, а самая режиссером, постановником Ukrainian Fashion Week Валерием Топалом. Валерий Топал, режиссер постановник Ukrainian Фэшн Вик». У минулому – стиліст та дизайнер чоловічого одягу. Родом із Одессы. Привет! тебе. Ты был одним из э, людей, лидирующих, вернее, участвующих еще в первом Ukrainian Fashion Нет, нет. <свят> тогда я не стоял у Истоков, я с, с украинской неделей моды где-то лет 6 семь наверное, сотрудничаю, <свят> дружу. А ты потрапил, в загале, у Fashion Ну, Тук-тук, вид <свят> да, я да, пришел Да, Я да. как всегда к этому стремился, ну, как бы понимал, что я хочу заниматься все, что связано с фэшнами. Скажи, пожалуйста, вот Fashion big, так? Но я начал. часто на такие заходы, это а, действительно тиждень, а весь другой час. Ты почему Ну, мы его? вот октябрьскую неделю моды, вот, которая будет с 15 октября начинается, мы начинаем готовить еще с марта месяца, когда заканчивается та сессия, та неделя моды. А с чего вообще начинался твой фэшн-путь? Как-то постепенно, то я помогал со съемками, то еще с чем-то. Ну, начинал работать вообще с магазинов одежды, какое-то время продавцом работал, потом а, стилистом, потом... Какие-то спорышкоды, в но я, я, я говорю, что то стилисты, это не справа. Абсолютно. Но это знаю, ну, я могу сравнить это с тем же, когда ты приходишь в какой-то магазин, там я не знаю, в котором есть мужское и женское. Ты подходишь mm. там к чему-то, я не знаю, к майке там женской, и тебе продавец говорит, типа, ой, извините, а это женская. Ну, ребята, извините, ну как бы это на мне решать, женская она? или мужская. Но угу. как бы и точно так же работа э, вот стилиста там, допустим, я не считаю, что это женская э, работа. Так же, как и повара тоже. Мне кажется, что даже мужчина лучше справится с этой работой. Да, но мы всегда вдохновляем на открытие. Ну, так же у нас А, так, а как... ты и надыхаешься. И хочется сразу нет навязать. А что ты надыхаешься Сама справа. Аппетит приходит во время еды. Ну, я просто живу этим. У меня нет такого, как я всегда говорю, у кого-то есть там хобби, у кого-то есть там работа, у кого-то есть там жизнь, а у меня это одно целое. А мы идем на улицу, встречаем людей, спрашиваем у них, как часто они бывают на Ukrainian Fashion Week, знают ли о таком мероприятии и нравится ли им украинские дизайнеры, вообще, кого из них они знают? Ходишь ли ты на Ukrainian Fashion Week? Однажды ходила. Ходила как модель. Нет, не хожу. Не сложилось. Это слишком дорого. А что тебе мешает посещать часто Fashion Week? Возможно, дороговизна этой одежды. Там все такие гламурные, пафосные. Необходимо выглядеть запредельно прекрасно. Там, в принципе, все крутые, все такие звезды, а мы как бы простые люди. Что важнее на таких шоу? Перформанс или просто показ одежды? Без смысла в одежде. Одежда сама лучше. Для меня важно шоу. Одежду простую мы увидим так в жизни. Перформанс стоит устроить весь Многие считают, что это действительно высшее общество, куда совершенно сложно попасть. А тут еще вдруг кто-то тебя осудит за твой наряд. О, боже мой, боже мой! Короче, тяжело попасть в Бомонт. Да. Но вообще, интересно, скажи, пожалуйста, а ты когда приготовляешь шоу для байеров, для глядачей, или для дизайнера, для кого? Какая аудитория твоя? Ну, не моя аудитория, а аудитория дизайнера. Но да. это все в комплексе. Это и байеры, это и журналисты, это редактора, угу. это покупатели. Как зарождается это шоу? Какая контент концепция у тебя идет изначально в постановке? А, изначально это идет общение, разговор с дизайнером и стилистом угу. а, дизайнера. Свои пожелания, с, как, концепт коллекции, а, идея сама. А, то есть дизайнер приблизительно подбирает там музыку, какую бы он по настроению хотел. Это Идут переговоры длительные угу. по свету, там теплый, холодный свет. Что нужно оставить, а что нельзя оставлять. Ну, естественно, показ делается для картинки, для, для угу. фото, для видео. Скажи, пожалуйста, какие можно выделить Наикращие, на твою думку, постановы? Постановки, которые были у Вовы Подоляна, и ими занимался Женька Тимохин. Ага. А, ну, я считаю, что это, это образцы показов. Ну, то есть они молодцы, у них очень хорошие идеи, mm -hmm. очень хорошее воплощение. Иногда это световое решение, иногда это декорации, иногда mm -hmm. это спецэффекты. А мне всегда интересно за кулисную чернушку услышать. Скажи, пожалуйста, как часто падают модели? Ну не часто, но бывают падают. Профессиональные модели, если падают, они встают, дальше с улыбкой падают с улыбкой, встают и идут дальше. Сколько а... за Fashion Week уже впало за один сезон? Один ну, шикал, например, чар. в среднем. Ну вот за один, за один сезон, сезон может там ну 5-10 девочек упасть. Либо... А правда, что я как раз там еще подрезаются? Это все сказки, это все мифы. На самом деле модели между собой дружат, и они все милые, хорошие девочки. Они друг друга любят, и, и все мим там хватает работы. Скажи, будь ласка, с кем, взагалей, ты из украинских фэшн-дизайнеров? Можно выставить декольте? Ну, я долго работал с Ларисой Лобановой. Mm -hmm. вот я как стилист работал, как правая рука, для нее мужскую линию делал. А так вот по постановке, по показам, я, ну, как бы я работал со всеми. Ну вот я знаю, что есть уже дизайнеры, которые э, не обращаются за э, помощью э, людей-режиссеров. Кто не... сам себе режиссер? Да. Но вот сами именно сам себе режиссер, это Залевский. Леша молодец, я его очень уважаю. Это шоумен, это дизайнер, это ну, он крутой человек. А еще кто? Ну вот это дуэт Каменская конановы это Вова Подолян, это Света Бевза, Лена Буренина, Дима Доманов, вот, не, ну, как бы из молодых вот таких дизайнеров, из совсем молодых, это Ваня Фролов, которого я могу отметить. Ну и мы тут хотим заинтересовать всех э, вопросом, который будем вскоре совсем открывать. Итак, э, пил ли кофе с Карлом Лагерфельдом а наш гость фой. Валера? Так, <laughs> а а это, это, это вообще до дома. За кайфраной, у кого выявляется стильки фобии, еще можно також приличивать это самого вечера. А еще Космопорт, Вита Элона Маска и багато иншу, еще подарунки от Лавики Да. на связку за 55 минут, снова студия Будьте М1. модными, стильными и музыкальными.